Сейчас будем приклеивать новые шторы. Вот короткую шторку я уже приклеил, потому что у нее нет какого-то фиксированного четкого положения, она просто натягивается пружиной. Ее главное ровно приклеить, чтобы она наматывалась на валик без перекосов. Это зависит в основном от кривизны рук. Ну, вроде ровно приклеилась, наматывается хорошо, ровненько. Вот. А теперь надо приклеить тесемки от длинной шторы. Вот эта длинная штора. Я хочу попробовать приклеить ее по методу японца, который делает все, не разбирая затвор, потому что я пытался понять, как приклеивают шторы на заводе. То есть, по идее, чтобы приклеить ее ровно, не разбирая затвор, наверное, тесемки должны быть одинаковой длины, чтобы их приклеить в одинаковом положении на валик. Но тесемки выглядят вот так. То есть они абсолютно разной длины, поэтому их позиционировать заранее ровно нет никакой возможности, если только тесемки не подгонять по длине. Шторы новые купил у товарища, который давно-давно, как он сказал, купил их на Красногорском заводе. То есть это федовские или зенитовские шторы стандартные, но они по длине, по размерам почти соответствуют лейковским шторам. Они чуть-чуть пошире, но они помещаются в корпус аппарата, поэтому проблем быть никаких не должно. Так что сейчас я соберу затвор, все поставлю на свои места. Вот валики. Валики я почистил. Красивенькие такие стали, блестящие. Вот, и буду приклеивать. И чтобы все это ровно получилось, я попробую использовать двухсторонний скотч. Я буду приклеивать тесемки на двухсторонний скотч, подгонять положение штор, потому что от него они отклеятся нормально. И в процессе буду все это дело ровно натягивать, смотреть, чтобы все было аккуратненько. Берем полосочку двухстороннего скотча. Надо вначале приклеить. Клеим ее на бумажку. Так. И бумажку просовываем под валик. И теперь не просовывается. Конечно, неудобно все это с камерой делать включенной. Тесемки надо просунуть под валик. Так это сделать проблематично. Поэтому берем и клеим тесемочки на скотч. Вот раз тесемку приклеили. И два тесемку приклеиваем. И теперь вытаскиваем все. Оп. Тесемки просунулись.
крышка, конечно, мешает. Вот пока все это сидел, делал, подумал, что для упрощения задачи приклеивания шторок можно было бы изготовить макет крышки верхней, либо, может быть, взять ее от Зорко, потому что там отверстия идентично расположены. Отрезать вот этот бортик, который мешает подобраться к верхнему валику, и тогда все это будет намного проще. Ну, в общем, съемки мы просунули, отклеиваем их от скотча. Ну, нормально отклеивается. Раз и два. Так, бумажку оставим, еще пригодится. Бумажка нам. Так. Затвор взведен. Находится во взведенном положении. Вот этот валик зафиксирован. Натягиваем шторку. Сейчас я выключу видео, потому что это все очень неудобно с включенной камерой. В общем, что я буду делать? Я буду брать двухсторонний скотч, приклеивать его вот сюда. То есть я вначале натяну шторку, выровняю ее по краю окна и приклею тесемочки вот за это место на двухсторонний скотч вот сюда. Потом немножко размотаю валик, чуть-чуть. Переклею тесемочки на двухсторонний скотч дальше, чтобы в конце концов домотать валик до того места, где можно будет приклеить тесемку на клей, где он будет в спущенном состоянии. Потому что сразу приклеить на клей не получится, надо все это клеить во взведенном положении, а в взведенном положении нам не подобраться туда внутрь.
Ну, вроде ровно. Я никаких отклонений не вижу. Вот. И потихонечку отматываем в обратную сторону. Вот, шторка отмоталась до конца. В взведенном положении мы видели, что она ровно у нас стоит. Еще раз проверяем с этой стороны. Так, уже не очень ровно. Значит, надо подтянуть съемочку верхнюю. У меня вот довольно ослаблена пружина. Вот видно, верхнюю надо подтянуть немножко. Да. Еще раз смотрим. Ровно. Все стоит ровно. Но они немножко под натяжением на этом двухстороннем скотче сматываются обратно. Да. Так, хорошо. Ровно, ровно. Вот она, наша штора в самом конце. Расположена ровно. Ну, теперь надо приклеивать уже... Ай, баба. Теперь надо приклеивать уже на клей. Можно, конечно, для проверки использовать еще кусочек скотча двухстороннего, но мне кажется, все должно быть ровно. Клей момент. Все тут схватилось намертво уже. Момент тут такая штука серьезная. Скотч отклеился. Вот у нас нижняя тесемка приклеена. Ну, надо бы перепроверить их точность.
Сейчас буду взводить затвор снова. До конца его взводить не надо, можно проверить вот по этой левой стороне. Все ровно. Можно приклеивать верхнюю тесемку. Вот сверху из этой крышки все сложнее подобраться, и клей нанести будет тоже сложнее, конечно. Сейчас попробуем как-нибудь. Главное, не заляпать ничего лишнего. Давай, уходи. Опа. Отлично. Вот, и штора приклеилась просто идеально ровно. Надо будет, конечно, в следующий раз взять какой-нибудь двухсторонний скотч похуже, китайский, потому что с этим я намучился его отскребать. Но вот, давайте посмотрим на позиционирование шторки. Шторка приклеилась идеально ровно. Вот по краешку, если смотреть, никаких перекосов, отклонений нет. Так все это выглядит. И так это выглядит с этой стороны. Момент схватывается довольно быстро, поэтому я так смело нажимаю на кнопочку. Ну, конечно, ему надо дать подсохнуть полностью. Сколько там написано? Сутки, по-моему. Приступаем ко второй шторе. Вот я ее уже подсунул под валик с помощью вот этой же бумажки. Со скотчем я теперь очень осторожно, чтобы он не цеплял.
такую вот полосочку. Ну, сейчас попробуем. Краешек загнуть. Просунули. Ну, теперь берем тесемку, приклеиваем. Так вот, оп, и вытаскиваем. Так, вторая. Все, просунули. Можно приступать.
верхнюю, нижнюю тесемку приклеили. Самое сложное, на мой взгляд, верхняя тесемка в данном случае, потому что к ней просто не подобраться. Хотя можно попробовать одну хитрость. Хитрость, да, можно попробовать. Нам для этого потребуется кусочек картона. Ну, такой вот кусочек картона подойдет, я думаю. Это не реклама, это то, что было под рукой. Вырежем из него полоску шириной с наш экран. Тут должно быть 35 миллиметров, насколько я помню. То есть не 35, а 25. Даже не 25, а 24. Да, с половиной. Вот, 24,5 миллиметра. Вот так вот пролезает. И учитывая, что у нас первая штора приклеилась идеально ровно, мы можем выровнять вторую штору по первой. Вот так. Если натянем пружину, у нас натянется нижняя приклеенная тесемка. Верхнюю мы подтянем соответственно. Ну, по-моему, очень хорошая идея. Давайте так и поступим. Вот тут куда-то эту картонку закрепить, чтобы она тут держалась. Ну, как-то вот так. Вот у нас по первой шторке будет выравниваться вторая. Мы сможем аккуратненько приклеить эти тесемки.
Похоже на успех. Вторая штора тоже приклеилась идеально ровно. Открутим пружинку, чтобы у нас вторая штора не щелкала пока. Нажимаем на спуск и смотрим. Так, это держится фиксатором. Смотрим, насколько ровно она расположена. Абсолютно ровно. Я только низ чуть-чуть подтяну. Так, и поехали. К сожалению, во время последней операции приклейки второй шторы сел фотик. Самое интересное пропустил, но я решил не прерываться, чтобы уже закончить это. Теперь мы имеем вполне неплохо приклеенные новые шторы. Вот как они работают у нас. Шторы приклеены ровно. Даже очень. Я доволен собой. Вот, можно посмотреть. Относительно края, относительно друг друга. Практически идеальная параллель.
Вот, положение выставлено правильно, насколько я помню, они должны заходить туда на миллиметр за край. Все смазано, пружинки натянуты, работают как часы. С камерой я закончил. С ней пришлось, конечно, порядком повозиться, потому что какого она там, 35-го года выпуска. У нее половина механизмов внутри были стерты, и очень хорошо, что оказался донор под рукой. Я с него взял стекла дальномера, взял внутреннюю оптику дальномера вместе с призмой, пружины взял, как называется-то, фрикционный механизм вместе с пружиной, потому что вот старый, который стоял на лейке, у него, во-первых, такая борозда сверху от винтика, который его фиксирует. Его, видимо, крутили очень сильно. Давай фокусируйся. И содрали резьбу. Вот, и пружина там гнутая и плохо держала механизм. Вот. Что еще я туда взял? Что-то еще, по-моему, брал. В общем, шторки приклеены. Вот новые шторы. Выглядят очень неплохо. Все получилось идеально ровно. Как новый. Все выдержки работают хорошо. Вот это 500. 200. Сотка. Ну и так далее, в общем, до выдержки Z. Все выдержки отрабатывают. Стекла задние я оставил те, которые были. Передние, вот это свое родное, вот это заменено. Вот это взял с Зорком. Смотрится красиво. Дальномер показывает очень хорошо. Пятно появилось, пятно яркое, четкое. Вот можно отсюда посмотреть, как выглядят шторки. Единственное, что я не стал переделывать шторки. Вот эти вот оригинальные лейковские планочки, на которых висели шторы. Вот они у меня остались. А здесь стоят планки от тех штор, которые я купил. То есть они федовские или зенитовские, не знаю. Но они работают хорошо. Смотрится тоже нормально. Все четко.